Так, ребят, всем привет. Вечера доброго. Дошла очередь у нас до Cherry Vortex. Поднимаем капот. Мерили компрессию. Там первый, второй, что-то по 4, по 5 очей было. Третий очко, по-моему. Четвертый был 0. Четвертый цилиндр. Короче, ехал по трассе, застучал мотор, но после этого он еще запускался. То есть притащили сервис его ко мне. Аккумулятор я зарядил, решил крутануть. То есть кручу стартером, а он как будто без компрессии. Вот замерили компрессию, тут 5 или 4 было, что-то в этих двух, первый, второй. В этом там очко, а в этом вообще не было. Ну, вскрыли головку блока, стук двигателя. В чем заключался? Четвертый цилиндр, смотрите. Поршень. Прикиньте. Юбки все обломало на поршне. Перегородки, юбки. Видно, да? Как он тут гуляет. Как на качелях. Эти вот они, все мертвые стоят. А у этого, походу, юбок нету. Потом эти юбочки нам наделали делов здесь, в самом цилиндре. Не видно, наверное, да? Короче, задиры. Неплохие задиры, такие глубокие. Глубокие раны. Видите? Глубокие раны он оставил. Этот поршень. Пальцем я вот щупаю. Жестко вообще. Капитальный ремонт двигателя. Плюс ремонтные поршня здесь уже не помогут. Ну, в четвертом цилиндре. Это 100%. Тут гильзовка. Только гильзовка. Стенки нормальные у нас. Я думаю, стенки нормальные. Загильзовать можно будет. Ну, вот такой вот будет ремонт подешевле. С гильзовкой четвертого цилиндра. Ну, либо новый двигатель. Блин, вообще такие жесткие прям. Пальцем я вот вожу там вот так вот. Нормально, юбочки сломались. Весь поршень раздолбило. Размолотило. Каша какая. Вот он стук. Слышите, да? Вот он и стучал. Все, следим за новостями. Снимаем блок. Короче, капиталка двигателя, скорее всего. Сейчас с хозяином созвонимся. Созвонимся, спишемся. Ну и решим, что будем делать с этим мотором. Еще низ не скрывали, там неизвестно что, в каком состоянии коленвал, вкладыши и т.д. и т.п. Короче, вот такие вот пироги. Это у нас шайбочка какая-то здесь потерянная лежит от чего-то. Все, давайте, ребят, всех обнял. Всем пока. Всех с наступающим Новым годом. Больше, наверное, видео не будет в этом году. Скорее всего. А может, что-то и будет. Вот такой вот Cherry Vortex. Cherry Tiggo, Cherry Vortex. Объем у нас 1,8 у этого двигателя. Все. Всех с наступающим. Всем пока.